Интернет-заказ, стиральная машина АЭК. Состояние внешне отлично. Царапин каких-то ничего нет. Сверху также все чисто. Пыль. Здесь немножко. Ну, это протирается тоже. Так, сбоку. Со второго боку. Здесь видно, что пользовались. Сам барабан. Барабан в хорошем состоянии, даже в отличном, я бы сказал. Назад тоже двигается, нормально все. Место встает. Так, шили. Дата производства вот здесь зашифрована. То есть надо шифровку на официальном сайте смотреть. Какого она года. А производство в Италии сделано. В принципе, вроде все. Ну, работоспособность мы сейчас, конечно, стирать не сможем, но подключить. Так, включи. Температура, все регулируется. Обороты можем. Срочка старта. Все работает.